снежный дефицит тепло. Начнем спасаться мы от этой теплонищеты. Значит, снова будут в моде теплые коты. Будем гладить всех мурчащих, теплых, сонных, настоящих, запуская руки в меховые животы. Переменчивы все вещи, страна в мире человечьем, постоянные мягкие мурчащие коты. Теплые коты, теплые коты летят по небу облаками. Мысли переполнены мурчащими котами. Когти могут впиться в ногу, но нога давит не сердце. Кошки так не ранят, как людишки иногда. Теплый кот меня утешит, ляжет на больное место и усну я, обнимая теплого кота. Приходи играть, хозяйкин свитер обшерстить, книжку растерзать, об кресло когти поточить. Приходи ко мне.